Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Я тут подумал, что было бы очень круто сделать семью про маньяков, которые вот такие вот, как она, стрёмные. И не обязательно, чтобы они были какими-то сверхъестественными существами, но просто какие-нибудь сумасшедшие психи. И сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи, и через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные штучки, заморочки. И, допустим, вот так можно было бы сделать, что чем больше, чем большему количеству людей ты помог сбежать, тем больше сюжета ты узнаешь. То есть, допустим, всеми людьми ты сдох, и ты ничего не узнал про эту семью, заново начинаешь играть. И вот у каждого человека, каждая жертва находится в какой-то новой комнате, и ты постоянно пытаешься как-то сбежать. Блин, это была бы очень крутая игра, как мне кажется. Я вдохновился прям.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Моя нога! Какого черта? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки? Давай. Ага! Уже открывай дверь!
поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Уже... Попался! А ну, живо открывай дверь!